девушке книжной, этой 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 девушке книжной. Странно, иногда начинается все. Новый год, ничего нельзя, ничего не предвещает, ничего хорошего. Очень грустно. Думаешь, ну что же я буду делать? Я буду сидеть и смотреть на других. Они просто будут радоваться, а я буду сидеть и смотреть, и все. Книги, интриги плетутся как книги. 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 Вообще мы эту девушку постоянно видим, постоянно. В одном здании одна, в другом здании снова она. И она такая классная, вы представляете? Это вообще невероятно просто. Я вам сейчас все расскажу. Я в этом магазине давно работаю. И я всех в лицо уже знаю. Вот я точно знаю, что вот я ее видела, вот именно, вот я уже видела ее, короче говоря. Она поет, она охрененно вообще поет, охрененно. Если вы не слышали, вообще послушайте обязательно. Вот, у нее своя группа, все. Она еще, знаете, что она делает? Она еще книги иллюстрирует, она иллюстрирует книги. Мы еще не видели, Вот когда она к нам на работу придет, вот тогда она нам всех будет насчет книжки рисовать. Вот. Поэтому я вот даже не сомневаюсь вообще ни минуты, что вот эта девушка, она должна работать у нас. Все, у меня вообще никаких сомнений в этом нет. Этой девушке в книжный, этой девушке к нам. Этой девушке в книжной, этой девушке к нам. Мне иногда кажется, что я героиня фильма. Помните такой фильм с Томом Хэнксом «Вам письмо»? Магазин за углом. И я такая. Я знаю каждую книжку. Могу рассказать про эту историю, про ту историю. Дети будут заходить, а я буду сидеть с ними и читать, и петь, и танцевать. И это волшебство, которое будет приходить. Волшебство приходит, волшебство приходит, волшебство приходит, Новый год. Волшебство приходит, волшебство приходит, волшебство приходит. Спасибо. Я себе на саундтрек Нового года поставлю.